Сегодня вот это вот пришло ночью ко мне, благодаря я не знаю каким добрым людям, пришло ночью ко мне на мой фейсбук. Я уже сегодня составил иск в окружной административный что это, суд. Что это, просто... это венгерский паспорт Романа Насирова, который был ему выдан 05 июня 2014 года. То есть, фактически, я так понимаю, что оформлять он его начал в 2013 году понимая, что если Майдан победит, то ему придется отсюда бежать. Я хотел бы, чтобы правоохранительные органы, во-первых, установили, действительно ли является это, соответственно, его паспортом, не является ли это фейком и подделкой, потому что неизвестный мне источник. Но на всякий пожарный я уже составил иск. Точно так же и в окружной административный суд фактически забавязать, принять решение. Вы официально для... обратились? Да, да забовязать принять решение премьер-министра Владимира Гросмина и министра финансов как третью особу Александ... Алекса Данилюка э, звельнита Романа Насирова занимаемые должности в связи с э, э, нарушением Конституции Украины.